Мудрость, верность, хозяйственность, готовность стать на защиту не только семьи, но и родины. Все эти качества ингушских женщин легли в основу целого сборника рассказов под названием «Су». Автор Лейла Тамасханова вложила в произведение все свое мастерство. Книга написана на ингушском языке, что придает ей еще большую ценность. Одной из первых с новой книгой ознакомилась Ирина Тичуева. Ызымцан денне буссе дагдялар мыдари. Ярду аврах дие, ярду аврах нон хой буш, ехеда ахртхо. В этом рассказе из нового сборника «Сув» Лейла Тамасханова описывает реальный сюжет из своей жизни. Для писательницы, автора многочисленных рассказов, эта книга скорее признание. В каждом предложении столько искренности, что читатель точно не останется равнодушным. Для автора важно было донести до своих читателей, какая важная роль отводила женщине во все времена. Есть душа того повествования, которое я изначально в себе носила. И для меня нет рассказа, который роднее, ближе и чуть дальше, что называется, от истоков моего повествования. Ну, а в целом, конечно, рассказы посвящены благородству души человеческой. Что есть зло, а что есть добро. Книга на ингушском языке, автор признается, написана так легко и непринужденно, что любому читателю придется по душе. Лейла Тамасханова уверена, что из этого сборника можно извлечь хороший урок воспитания в себе человека. В книге также представлены иллюстрации, которые создала сама Лейла Тамасханова. Они передают всю историю ингушей в 20 веке. Сборник рассказов Лейла Тамасханова посвятила всем ингушским женщинам. Умным, красивым, хорошим, порядочным, благородным, знающим себе цену и цену этой жизни. Вдохновили Лейлу Тамасханову сильные женщины, а таковыми писательница считает всех ингушек. То, как горянки вели себя в тяжелые годы. Ведь наши женщины всегда были и остаются хранительницами домашнего очага и в религии, и в адатах. Представительницам прекрасной половины человечества отводится роль матери, дочери, сестры и жены. Это вещь проработанная уже годами, понимаете? И вот когда есть реальная основа вашему повествованию, вы пишете это настолько правдиво, настолько искренне, и настолько это легко воспринимается читателем, что и вам доставляет удовольствие. Поэтому я очень люблю копаться в памяти, находить вот эти вещи. Ну и, конечно, художественное обрамление я не исключаю, оно, конечно, присутствует, но при этом я должна вам сказать, весь сюжет выстраивается на реальных вещах. Ну а читатель сможет ознакомиться со сборником рассказов «Су» уже в ближайшее время, а школьники смогут его прочесть в своих библиотеках. И это еще не все. Лейла Тамасханова планирует в этом году выпустить первый роман «Мали» на ингушском языке, который, признается писательница, будет не менее интересным. Ирина Тичуева, Рамзан Миржоев, Новости 24.